Добрый день, дорогие друзья! В работе Cruiser 200 клиент обратился с проблемой, что у него поклинивали тормоза, диск перегрет, половина диска синего цвета. Вот такая вот неравномерная выработка у нас, внутренняя часть и наружная часть. Сейчас будем менять диски, разрабатывать суппорта, менять изношенные детали в суппорте, менять диски, тормозные колодки.